Встречайте победителей первого круга чемпионата Украины Команда Кривбас 84 Где ваши улыбки? Мы же герои и вами гордятся Слово для поздравлений предоставляется руководителю подразделения общественной организации «Золотые львы» «Черной сотни» Ковальчук Руслану Владимировичу. Добрый день всем. Ребята, в первую очередь хочется поздравить вас с таким праздником для вас. У вас в жизни еще в вашей спортивной будет много таких рождении праздников закончили нормально. Спасибо вам, спасибо вашим тренерам, которые вложили в вас очень много полезного. Мы их очень давно знаем, дружим. В первую очередь от нашей организации хотим пожелать вам спортивных успехов, успехов в жизни, ну и учебе, чтобы было все нормально. А в первую очередь хочется, чтобы в нашей стране уже стабилизировалась мир, люди занимались не войной, а спортом. Мы со своей стороны Будем делать все для того, чтобы у вас было все нормально. Эти костюмы, эти курки наша организация собрала своими силами и дарит вам для того, чтобы представляли город и Украину. Слава Украине! Улыбаемся, Ребята, <инфонг> как как так, тебе форма? Курточки очень нравятся, красивые. Там, спонсор молодец. Спасибо ему большое. Удобная форма? Да, мне нравится. А легче. что в форму входит? Да. Два комплекта формы. Тренировочная курточка. И два Это share. красненькое, красная, да? Да, да. Штаны вот эти, да? Штаны и еще один. А вот эта курточка зимняя, да? Да, это зимняя теплая. Ты доволен? Очень. Спасибо большое. И сейчас вы поздравляете кого? Тренера. У него сегодня день рождения. ждем вас. <связываем> Почетные места, пожалуйста. Распажемся поудобнее.